Как сэкономить на провисших ручках? Если у вас сломалась розетка ручки, выдернута ручка или же облезло покрытие, то тут уже ничего не поделаешь. Нужно купить новую ручку. А если у вас провисла хорошая ручка, которая весит около 400 грамм, то можно обойтись заменой пружин, так как хорошая ручка стоит около 2000 рублей. Пружины бывают разных размеров. Какую тему затронуть еще в следующем видео?